Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. И сегодня мы продолжаем вязать наше платье. Это у нас будет последняя часть мастер-класса. И в нем я покажу, как связать вот такие вот маленькие цветочки к этому платью. Будем располагать эти цветочки вот так вот внизу платья. Итак, два я уже связала, и третий мы свяжем все вместе. Оранжевым цветом я буду вязать серединку, а вот таким светло-голубым я буду вязать основной цветочек. Эта пряжа идет от Пихорки, называется Успешная. И также я возьму крючок 1 и 1. Итак, давайте приступим к цветочку. Оранжевой нитью нам надо связать серединку. Этот цветочек вяжется достаточно просто и быстро. Делаем петельку амигуруми. Так, продеваем. Одна воздушная. И теперь нам в это колечко надо связать 12 столбиков без накида. Провязали, теперь нам надо стянуть серединку. Берем за вот этот коротенький хвостик и подтягиваем. Все, затянули нить. В самую первую петельку присоединяемся. Вот прокалываем ее и меняем цвет. Я буду менять ее на голубую. Так, провязываем столбик без накида, 3 воздушных. И дальше мы будем вязать столбики с 2 накидами. Будем вывязывать основной цветочек. 2 накида. Где мы присоединялись, я в эту петельку провяжу 3 столбика с 2 накидами. Вот, провязали, дальше 2 накида в эту же петельку, столбик, 2 накида и в эту же петельку столбик. У нас получается из одной петельки мы должны вывязать 3 столбика с двойным накидом. Дальше 3 воздушных. Дальше мы присоединяемся в соседнюю петельку и провязываем соединительную. Провязали первый лепесточек. У нас на цветочке будет таких лепесточков 6 штук. 3 воздушных, 2 накида. В следующую петельку мы будем провязывать 3 столбика с двойным накидом. Это первый столбик, второй и третий. Три воздушных. И присоединяемся в следующую петельку, соединительная. Провязали второй, 3 воздушных, 2 накида. Там, где мы присоединились, в следующую петельку вяжем 3 столбика. Это раз, второй и третий. 3 воздушных и в следующую петельку соединительный. И так дальше вяжем 3 воздушных. Этот цветочек мы с вами свяжем вместе, потому что он вяжется очень быстро. Делаем 2 накида и в следующую петельку столбик провязываем. 2 накида в эту же петельку, столбик. 2 накида и столбик. 3 воздушных и в следующую петельку присоединяемся. Вот, провязали уже 4 лепесточка. Нам надо довязать еще 2. 3 воздушных, накиды. В следующую петельку вяжем 3 столбика с двойным накидом. Второй и третий. 3 воздушных и в следующую петельку соединительная. И довязываем последний такой лепесточек. 3 воздушных, 2 накида, присоединяем. Следующее мы провязываем столбики
второй и третий. 3 воздушных. И в последнюю вот эту петельку мы делаем соединительную. Все, мы цветочек провязали. Теперь надо ниточку убрать. Одна воздушная и убираю нить. Закрепляем и разравниваем цветочек. Так, нижние вот эти тоже можно нитки убрать. Все, ниточки мы заправляем, цветочек разравниваем. И теперь мы вот эти вот цветочки пришиваем к платью. Я буду их пришивать вот в таком вот порядке. Вот так вот будут у меня располагаться цветочки на платье. Кому было интересно такое видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Все ссылочки на платье и оборочку будут находиться внизу в инфобоксе к этому видео. Ну а мы с вами встретимся в следующем мастер-классе. Всем пока!